Hamza'nın haydayız. Assalamu alaikum ayağlı kardeşlerimiz. Aleyküm selam. Birinci bildirmesiyle cemaatimizle barakallah Allah razı olsun sizge. Sizin varlığınız şükürde bugün bizim kurşadır şunlar. Allah razı bildirmesiyle bizim bugün glava administrasyonumuzda var Sovetski rayon. Siz kurşalgan bulan mirçe Allah razı olsun şunlar da boyunu alıp şu ulallar da sizin bulan cemaat bulan bir olup Halip Olgunç'a bir de koşulup ettirgen işte tügül. Sizin küçüğünüz bulan, siz bugün bizim barımızı da kurşadık şundan. Sizge Allah'a razı bildirmesin mi? Ağalarım, binlilerim, kızardaşlarım, barımızı da. O sağlığa sizin küçüğünüz olmasa, şulay cemaat, cemaatlığın yürütmese, biz de bir evde tügül biz bu dünyanın içinde. Şulay barımızda bir olup kurşalgan son Allah biliyorsa ne kıyılık düşse de ne muslubat düşse de bizim cemaatinin boyuna bizim kutmege güçümüzde var, halımızda var. Sizge razilik, sizge barakallah barımızda da kardeşlerim, ağalarım, minnilerim, kızardaşlarım, analarımız. Kop savvalıyız Allah'a razı olsun sizge. Sizge de savvalıştı, duham yok hali. Şunla çista zakaz şu yürülüp duran işi. Şular özler dağı kuyde tapmaylı bizge ne metargın ulalovunu deladep açıp tam. Almak al çıkarkansız, siz öleşkensiz, siz zayetkensiz de şu daşni opçistvamızı sebep etip şu sayılga bizim uççumuzun de zayetken edi şunla. Hani bugün şu cıyılıp, bacarılıp Bizim yiberdi şunla Allah razı olsun sizge. Sizin kastınız olmağımsa, sizin kurş almağımsağız. Moş ne çıkaydı biraz daha da incitmez ama incitler edin. No. Siz biliriz biz sizin sözünüzün de yer etmeyecekiz bir de öğretecek tuğul. Birine de başvurup da varmayacakız. Bizim cemaatimiz tutkan işlerden de Allah biliyorsa artta vermeyecekiz, kaçmada kaçmayacakız. Sizge barakallah kardeşlerim, barınızga da Allah'a razı olsun sizge. Şulay siz bizim hayımızın etkinliğe. Allah'a razı olsun bizim administrasyonumuzda da, glavalarımızda, barda, rayonun başında tutup, şularda sizin ulan mirçe kurşalıp, şularda hayımızın etti, şulara da razılık bildirmesi yedir. Barakallah sizge kardeşlerim. Allah'a bakma! Allah'a bakma! Haydi maalesef.
Hayır sen ne var? Bizim malı da. Zanıp kan ettikten sonra... Bazen ayet koyu pısırdım. Ben ne bildiremiyorum size. Barakallah, Allah razı olsun. Şöyle dokunmadan, kalkmadan otta yirik, yirik kalsana yarayı. Çönçede şöyle dokun bulan. Şöyle cemaatle, şöyle ister hiç ki özümüzün istoriyamız var. Sami kılam değil. İster hiç ki narot mu? То, у кого нет прошлого, у него нет будущего. У нас бизнеки бар прошлый, Аллаха шукур, якши история вуз аналогов ел. Осыялы, бугун, бу 100 йыл ичинде биз түшкен масалага бары, конечно, бугун кыйын выстраиваться. Но Аллах бирсе муна жамаат көрсөттүрө ишлер. Таңылабын Аллах бирсе түскүйдө курушала туруп, өзүбүздү жашообузду курарбыз иншалла. Аллах Таала саулык берсин баарыңызга да, иманларыбызды тыгыз этсин я Аллах. Амин. Бир граммна алып, чорна бир граммна бир жерде де сабина да берме яне де. Дашы бул итеши. Жамаат сиз бар чагы бизде барбыз. Биз мына эч сабина болмажакта. Сиз бар чагы бизде барбыз. Сиз жок болсо бизде жок. Барда бүтүн булар чыга алмаган халык өзү чыккан. Мына главабызга яңы адамдар. Рахмат амин берсин. Келген жок. Мына гана кара глава болгондон болмой булар. Biz özümüz cemaat, biz çemesek, kulağa koymayacak, kulağa düzeltecek olmalı. Bizim cemaatlığımız yığılgan buna, şular da gelip, bizim bile şular patrişke, şularının yakışılığımızla böylesi reçik alamaz doluk getirir. Biz şularına işlemetlerle koymak getirir. O özümüzü kulağa kımızda şey, bunlar da biz seyalayla da. Biz seyalayla değil mi cemaat? Ayavlu yoldaşlar, bu bir tanıva etti. Problemlerini. Ben onu şahitip koyayım. Ali, Путин Владимир Владимирович послание и берге. Шуны послание со мной бел соз бар. Гумук чере сөйлөп берем эч мен. Обеспечить доступ населения до муниципальной власти, до вытянутой руки. Вот Путин сегодня такое послание говорит. Чтобы обеспечили на местах, чтобы народ мог на расстоянии вытянутой руки ощутить власть. Сегодня мы новые люди в районе. Сегодня 18 число, ровно месяц, как вышло постановление о назначении меня исполняющим обязанности главы Советского района. Месяц сегодня, юбилей. И завтра я собираюсь представлять своему коллективу, у меня всех заместителей уволили тоже. Вот мне рекомендовали молодого парня. Алиев Мурат Магомедович. Он как раз будет заниматься тремя поселками, и другие вопросы у него тоже есть. Сегодня он вместе со мной со вчерашнего дня бегал по моим поручениям, и суд ходил, выяснял, где и что. Ну, общими усилиями. И руководство МВД было задействовано, руководство города под контролем держало. Магомед Альбанович интересовался все время, что там происходит. Он тоже звонил везде. Сегодня и в прокуратуру везде поняли, что общественно-политическая ситуация должна быть спокойная. Учитывая это, те ошибки, может быть, допущенные с арестом Заримхана Магомедовича, они были на законном основании исправлены. Сегодня им обоим дали домашний арест. У судьи другого выхода не было. По закону, либо он должен был удовлетворить ходатайство, оставить их под стражей, либо домашний арест. Вот два выхода. Он выбрал домашний арест. До него довели ситуацию, объяснили, что в общем он посмотрел документы, долго заседал, видимо, сложно было ему какое-то решение принять, но принял вот такое решение. Ну, мы рады этому решению все вместе, правильное решение. Теперь что мы должны делать? К сожалению, эта тема Караман, земля, она не на территории нашего района, вроде бы не моя компетенция, но тем не менее, раз там задействованы люди с моего района, а я отвечаю за то, что происходит с людьми моего района, я буду вникать в эту проблему. Я слышал о ней. Год или два года эта тема длится. Я слышал о ней. Честно говоря, на встречу с вами я готовился на той неделе, где мою приеду, через неделю, через лет, не просто так прийти. Я дал задание, как я говорил, проект, программа социально-экономического развития трех поселков. Чтобы у меня документы были, цифры были, площадки были, где что мы собираем строить. Вот с таким намерением собирался с вами встречаться. Ну, получилось, жизнь по-своему. Жизнь по-другому повернулась. Ну, раз мы в такой ситуации встретились, теперь я вам говорю, я очень
Накануне я знакомился с обоими ребятами, с Алимханом и Муратамином. Они приходили ко мне в кабинет, мы познакомились, общественники были, вы были там, другие были ребята. Я тут же сказал, хорошо, сели машины, поехали, посмотрим, где что можем сделать. Они мне показали, в принципе, резервы, которые у нас есть. Они высказали ваши просьбы, ваши пожелания. Я со всеми этими проблемами знаком. Сейчас нам остается с помощью их, других общественников вместе выработать проект социально-экономического развития трех поселков, на уровне города защитить его грамотно, профессионально, с участием ученых. Я привлеку с Политехнического университета, Дагестанского государственного университета, ученых людей, кандидатов наук, докторов наук по экономике, которые разбираются. И мы внедримся в стратегию социально-экономического развития Северо-Кавказского федерального округа. Есть такая стратегия до 25 года, до 25 года. Там расписано, где что нужно делать. До конца мая месяца, там начало июня, мы должны свои предложения довести до руководства республики тоже, через город, через руководство города. Большая работа предстоит. Я рассчитываю на вашу поддержку, на поддержку ваших специалистов, людей, которые разбираются, что делать на вашем уровне. Вот главы трех поселков есть, это моя опора. Я на них опираюсь, я на них рассчитываю. Вокруг них должны собраться все здравомыслящие люди, которые хотят в этом поселке, кажется, что-то изменить. Дальше Мурат будет рабочие вопросы решать с ними, обсуждать, когда все это будет готово. На моем уровне, с приглашением специалистов, мы экспертизу сделаем всех этих документов, дальше будем продвигать. Вот такая программа. Ну, я последние 25 лет работал в сфере спорта. На уровне российском, международном, дагестанском, я в сфере спорта. Если стадион вместе с ним последний год не выходил из Москвы, выезжали, искали все на его лекарство. Вот таким же образом я рассчитываю, что здесь и в Таркан, и в Тихумаре, и в Ахункет, и дальше внизу, в каждом микрорайоне, такие же похожие красивые и сооружения, и садики, и поликлиники, и спортивные площадки, спортзал, чтобы все это было. Но для этого нужно время. Все сразу сделать невозможно. Что-то первоочередное, что-то мы на потом отложим. Но вы все это будете знать. Мы будем перед вами отчитываться, говорить. Вот в следующем году вот это будем делать, а через год, наверное, к этому приступим. Вместе с вами будем обсуждать, что в первую очередь делать, что необходимо сегодня. Люди, которые готовы вкладывать свои средства, деньги, бизнесмены, которые будут, их тоже будем поддерживать, учетом их интересов, с учетом наших интересов, чтобы могли что-то построить. Если таковые найдутся из вашей среды или других, пожалуйста, если такие есть люди, пусть приходят ко мне, сначала к главе поселков, обсудят, потом ко мне, в город, на уровень республики, будем таких людей тоже поддерживать. Я еще одно вам хочу сказать. Сегодня мы, к сожалению, моему сожалению, живем в капиталистическом обществе. Это капиталистическое общество, оно еще до конца не построено. Многие люди мыслят, как в Советском Союзе, думают, что кто-то что-то готовое сегодня должны, обязан дать. А другие мыслят, как капиталисты. Они берут себе, расширяются. Ну, это жизнь. От этого никуда мы не денемся. С учетом этих моментов, те люди, которые сегодня имеют потенциал, деньги, землю и так далее, этих людей мы должны тоже привлечь, чтобы на благо простых людей они что-то могли сделать. Бюджет города сегодня очень слабый. Вот Магомед Али Магомедович на первой планерке, значит, он был удивлен, озвучивая, вот наша первая планерка не была, он озвучил, 516 миллионов сегодня город должен организациям, которые какие-то работы выполнили.